Ми-8 – это один из самых массовых вертолетов в мире. За 50 лет своей карьеры он по праву заслужил к себе уважительные отношения у нескольких поколений летчиков и техников во многих странах. На военной и гражданской службе этот вертолет не раз демонстрировал свои выдающиеся эксплуатационные качества. Созданный в 1961 году под руководством конструктора Михаила Миля, вертолет Ми-8 и в наши дни остается эталоном надежности и производительности. Путь к успеху вертолета Ми-8 начался в подмосковном городе Жуковский. 1947 год. Центральный аэрогидродинамический институт. Здесь начальник геликоптерной лаборатории, 38-летний доктор наук Михаил Леонтьевич Миль, приступил к разработке универсального испытательного стенда. Он назывался «Натурная геликоптерная установка». По сути, это был готовый вертолет. Оставалось только добавить хвостовую балку и рулевой винт. Так и сделали. Осенью был построен и испытан полноразмерный макет вертолета. Правительственная комиссия его одобрила. 12 декабря 1947 года вышло постановление Совета министров о создании опытно-конструкторского бюро. Так в Советском Союзе появилась новая вертолетная КБ. Руководителем назначили Михаила Миля. Первенец конструкторского бюро, тот самый вертолет, построенный на базе геликоптерной установки, получил обозначение ГМ-1. Это расшифровывается как геликоптер Миля-1. Летные испытания начались осенью 1948-го. Новая техника давалась с огромным трудом. Были потеряны 2 машины. В ходе испытаний погиб пилот Матвей Байкалов. Конструкторы столкнулись со множеством научных и технических проблем, хотя в теории казалось, что все уже давно открыто и исследовано. В начале 50-го года испытания завершились. Вскоре было принято решение о постройке опытной серии из 15 вертолетов. Машина получила обозначение Ми-1. Она стала первым успехом молодого конструкторского коллектива. Ми-1 вышел победителем в конкурентной борьбе с вертолетами других советских КБ. 15 новых Ми-1 были собраны на Московском вертолетном заводе. Машины приняли участие в воздушном параде 1951 года на аэродроме в Тушине. Но у многих руководителей партии и высших военных чинов винтокрылые машины по-прежнему вызывали скептическое отношение. Никто не мог понять, зачем вообще нужно это, как тогда говорили, заблуждение авиации. К вертолету относились как к такому интересному эксперименту, которым на всякий случай надо заниматься. А тем временем за рубежом вертолеты получали все более широкое распространение. Летом 50-го началась война между Северной и Южной Кореей. На стороне Юга в этом вооруженном конфликте выступили Соединенные Штаты Америки. В ходе боевых действий в качестве транспортных средств американцы активно задействовали вертолеты. В результате мобильность их сухопутных войск значительно возросла. Этот факт заставил советское руководство всерьез задуматься о перспективах развития винтокрылой техники. В конце сентября 1951 года в Кремле состоялось совещание по устранению отставания нашей страны в разработке вертолетов. Конструкторское бюро Миля получило заказ на разработку десантно-транспортного вертолета, способного поднимать 12 десантников, либо крупную габаритную технику массой до 1,5 тонн. На все отводился ровно 1 год. Права на ошибку не было. Конструкторы трудились по 14-16 часов в сутки и часто оставались ночевать на работе. Кстати, КБ Миля теперь располагалась не в Жуковском, а в Москве, рядом с парком Сокольники. Пока шла работа над новым вертолетом, срочно возобновили выпуск Ми-1.
Причем строительство развернули уже не на одном, а сразу на нескольких заводах. Так в СССР было положено начало крупносерийному производству вертолетов. В апреле 1952-го, через 7 месяцев после получения задания, милевцы подготовили к испытательным полетам первый экземпляр своей новой машины. Она называлась ВД-12 – вертолет десантный на 12 мест. 3 июня 1952 года летчик Всеволод Виницкий выполнил первый полет на этой машине. Технических проблем, которые обнаруживались в ходе испытаний, было много. С некоторыми из них пришлось столкнуться впервые. Сказывались и большая размерность вертолета, и сжатые сроки проектирования. Но каждая решенная головоломка давала конструкторам неоценимый опыт, который так пригодился им в будущем. Именно тот опыт, который был накоплен на доводке Ми-4, помог в дальнейшем создать и Ми-6, и Ми-8, и Ми-2, и Ми-10. Вот именно Ми-4 научил конструкторское бюро «Миля» создавать вертолеты. В 1953 году, после завершения цикла испытаний, новый вертолет под обозначением Ми-4 был принят на вооружение. За годы эксплуатации Ми-4 освоил множество военных специальностей. От штурмовика до охотника за подводными лодками. На протяжении нескольких десятилетий эта машина оставалась основным типом вертолета в вооруженных силах СССР. Кроме того, Ми-4 широко применялся и в народном хозяйстве. Особенно велика была роль этих машин в освоении труднодоступных районов Сибири, Дальнего Востока, высокогорных районов Средней Азии и полярных широт. Ми-4 успешно служил геологам, нефтедобытчикам, промысловикам и спасателям. На протяжении нескольких лет Ми-4 оставался самым тяжелым и грузоподъемным серийным вертолетом мира. Вертолет строился в больших количествах, имел большой успех и у нас в стране, и за рубежом. И все было бы хорошо, но приходила новая эра. Эра газотурбинных двигателей, более экономичных, более легких, менее габаритных и так далее. Когда Ми-4 только начинали осваивать в серийном производстве, в КБ «Миля» подготовили проект очередной винтокрылой машины. Это был тяжелый транспортный вертолет ВМ-6. Аббревиатура ВМ означала «вертолет Миля», а цифра 6 указывает на грузоподъемность машины – 6 тонн. ВМ-6 смог бы удовлетворить возрастающие требования военных в плане перевозки армейской техники. В отличие от предыдущих поршневых милевских машин, на новом вертолете планировалось использовать газотурбинные двигатели. К началу 50-х они уже широко применялись на самолетах. Оставалось приспособить их для вертолета. Так как специальных вертолетных газотурбинных двигателей в нашей стране еще не существовало, решили использовать модифицированные самолетные. Летом 1955-го проект новой машины был утвержден. Вертолет получил обозначение Ми-6. 5 июня 1957 года заводской летчик-испытатель Рафаэль Каприлян впервые оторвал гигантский вертолет от земли. На тот момент это был самый большой вертолет в мире. Его максимальная взлетная масса составляла 40 тонн. Длина 33 метра, высота 10 метров. По сравнению с первоначальным проектом, в ходе разработки грузоподъемность увеличилась с 6 до 12 тонн. Многое в конструкции этой машины было новаторским. Уникальный редуктор передавал мощность 2 газотурбинных двигателей на 5-лопастный ротор. Его диаметр 35 метров. Огромные цельнометаллические лопасти имели принципиально новую конструкцию. Они состояли из лонжерона, на котором закреплялись отдельные секции. Втулка несущего винта впервые в нашей стране была оснащена гидравлическими демпферами. Кроме того, на борту имелись новые автопилот и навигационное оборудование. Вертолет Ми-6 запустили в серийное производство в 1959 году. И это несмотря на то, что испытания еще продолжались. Вооруженные силы Советского Союза были очень заинтересованы в этой машине. Пока шли доводки вертолета-гиганта,
Михаил Миль выступил с предложением о замене устаревающих Ми-1 и Ми-4 машинами нового поколения. По замыслу конструктора, они должны были оснащаться газотурбинными двигателями. Прогресс в вертолетостроении в конце 50-х шел стремительно. И остановиться, успокоиться, значило отстать. Но инициатива Миля не нашла поддержки у военных. Их устраивали машины, которые находились в эксплуатации. Нарушать хорошо отлаженное крупносерийное производство никто не собирался. Тогда Миль пошел на хитрость. Конструктор предложил свой проект не как новую машину, а как модификацию уже существующего вертолета Ми-4. По большому счету, именно с этого момента началась история создания вертолета Ми-8. Проследим ее ключевые этапы. Итак, Миль отказался от создания новой машины, предложив модифицировать вертолет Ми-4. Модификация заключалась в замене поршневого двигателя на 2 газотурбинных. На бумаге изменения выглядели не очень сложными. Силовая установка переносилась наверх грузовой кабины, а пилотская кабина в переднюю часть вертолета. При этом силовая конструкция фюзеляжа практически не менялась. Компоновка новой машины соответствовала схеме уже проверенного в эксплуатации вертолета Ми-6. Но на деле все оказалось не так просто. Миль рассчитывал на появление отечественных вертолетных газотурбинных двигателей, но их попросту не было. И средств на разработку выделять не собирались. Даже если бы двигатели и существовали, то их установка повлекла бы за собой создание нового редуктора, трансмиссии, переделку фюзеляжа. Поэтому, чтобы не терять время, было принято или сделано предложение использовать двигатель Ивченко АИ-24-1. Установка одного двигателя не требовала кардинальных конструктивных переделок. При этом, предполагалось, что сохраняется несущий винт, рулевой винт, редуктор, трансмиссия, шасси. То есть довольно большой набор сложных в разработке агрегатов. В феврале 1958-го разработка однодвигательной модификации была одобрена постановлением Совета министров СССР. Проект получил обозначение В-8. Основным заказчиком выступило Министерство гражданской авиации. Чуть позже к проектированию подключились и военные. Через 1,5 года после начала работ в ход событий вмешался Его Величество случай. В сентябре 1959-го лидер советского государства Никита Сергеевич Хрущев находился с официальным визитом в США. Там его прокатили на президентском американском вертолете С-58. На Хрущева полет произвел большое впечатление. Никита Сергеевич оценил удобство такого средства передвижения. Большое внутреннее пространство, комфортабельные кресла, буфетная стойка. Не просто вертолет, а вертолет-салон. По возвращении в Советский Союз Хрущев потребовал построить подобную машину. Ожидался ответный визит американского президента, и Хрущеву не хотелось ударить в грязь лицом. Вертолет повышенной комфортности был создан на базе Ми-4. Михаил Миль лично прилетел в Кремль на новой машине, чтобы продемонстрировать ее первому лицу государства. Вертолет-салон пришелся Хрущеву по душе. И тогда Михаил Леонтьевич воспользовался ситуацией и предложил Генсеку создать еще более комфортабельную и, что самое главное, безопасную машину. Безопасность эта могла быть обеспечена за счет применения 2 двигателей. Хрущев предложение одобрил. В мае 1960-го вышло постановление Совмина СССР о разработке 2-двигательной машины на базе вертолета В-8. В рамках этого постановления нескольким КБ было выдано задание на разработку первого советского специального вертолетного двигателя. Наибольшую заинтересованность к этой работе проявило конструкторское бюро под руководством Сергея Изотова. Многие КБ к этому отнеслись без энтузиазма. А ВКБ Изотова схватили за эту идею. Почему, собственно, конструкторы двигателя очень неохотно идут на сотрудничество с нами? Потому что это пыль, это грязь, это птицы, это обледенение, дождь, снег, вибрации, широчайший спектр, отсутствующий на самолете.
Может быть, Изотов почувствовал, что это перспектива. Потому что в мире однодвигательных вертолетов очень мало. Планы Миля начинали сбываться. В свое распоряжение он получал все необходимое для создания винтокрылой машины с 2 газотурбинными двигателями. Работа закипела. Для испытаний конструкторы решили построить сразу 5 опытных машин. Первые 2 должны были строиться в рамках однодвигательной модификации. Последующие 3 планировалось оснастить уже 2 двигателями. Летом 1961-го на летные испытания разработчики представили первый опытный образец вертолета В-8. Он оснащался одним модифицированным самолетным двигателем АИ-24. Однодвигательный вариант отличался от Ми-4 передней стойкой шасси, носовой и центральной частями фюзеляжа. При этом были сохранены рулевой и несущий 4-лопастный винт, автомат перекоса и хвостовая балка. Новую машину проверяли сначала на привязи. Михаил Леонтьевич лично следил за ходом испытаний. 24 июня В-8 впервые оторвался от земли. Пилотировал машину летчик-испытатель Борис Земсков. Уже через 2 недели вертолет принял участие в Тушинском воздушном параде. Вскоре после парада В-8 перелетел на выставку достижений народного хозяйства. Машина вызывала к себе большой интерес. Говоря современным языком, однодвигательный В-8 стал демонстратором новых технологий проектирования. Просторный салон, прекрасный обзор из кабины пилотов, удобство обслуживания – все это выгодно отличало новый вертолет от предшественников. Осенью 1961-го была собрана 2-я машина, которую использовали для наземных ресурсных испытаний. Она также оснащалась одним самолетным двигателем. Вертолетные силовые установки все еще находились в разработке. Долгожданный момент настал летом 1962-го, когда конструкторское бюро Сергея Изотова передало милевцам первые экземпляры новых двигателей. Это стало знаменательным событием в истории отечественной винтокрылой техники. Впервые в Советском Союзе были созданы специальные вертолетные двигатели. Новая силовая установка имела обозначение ТВ-2-117. Она стала основой для 2-двигательного варианта вертолета, который вскоре и получит имя Ми-8. Дальнейший успех Ми-8 неразрывно связан с этим двигателем. Есть двигатель, есть вертолет. Нет двигателя, нет вертолета. Почему? Не потому, что двигатель, самая главная часть, наиглавнейшая. Нет. Вертолет растет из двигателя. Это то ядро, тот кристаллик, вокруг которого наращивается вся система, весь вертолет. То есть параметры двигателя диктуют, что можно конструктору вертолета на этом базе сделать. Конструкторы сотворили чудо. При массе немногим более 300 килограммов каждый двигатель развивал на взлете мощность в 1500 лошадиных сил. Это на 250 сил больше, чем было предусмотрено заданием. Возросшая мощность потребовала переделки главного редуктора и трансмиссии. Эту работу также поручили КБ под руководством Сергея Изотова. Редуктор мы просили в те годы разрабатывать двигателистов, потому что культура изготовления, разработки редуктора – это высшая технология, уникальная вещь. Вертолетный редуктор – это вообще особая тема для разговора. И вот только благодаря тому, что встретились 2 гения, с моей точки зрения, Изотов и Миль, и появился тот бестселлер – это Ми-8. То есть сросся двигатель ТВ-2, редуктор ВР-8, об этом тоже забывать не надо. И вертолет Ми-8. И получился бестселлер, который получил продолжение на многие-многие годы. 2-двигательный вариант вертолета был готов в кратчайшие сроки, буквально за пару месяцев. Со 2-й машины сняли самолетный двигатель и установили 2 новых. Вертолет получил обозначение В-8А. 2 августа 1962 года экипаж Николая Лешина впервые поднял новую машину в воздух. Через месяц В-8А продемонстрировали руководителям правительств социалистических стран и лично Никите Хрущеву. Машина получила высокую оценку.
Заводские испытания продолжались до весны 1963 года. Конструкция машины и силовая установка постоянно дорабатывались. Все изменения вносились в третий экземпляр вертолета. Он в соответствии с заданием военных создавался в десантно-транспортном варианте. Заказчики на макете отрабатывали загрузку и крепление различной боевой техники в грузовой кабине, рассматривали варианты размещения личного состава. Затем начались летные испытания машины. Для снижения уровня вибраций пришлось доработать несущий винт. Не изменяя общей конструкции втулки, добавили еще одну лопасть. Теперь нагрузка равномерно распределялась не на 4, а на 5 лопастей. Перемены коснулись и фюзеляжа. Боковые двери и кабины экипажа заменили сдвижными блистерами. Сдвижной стала и боковая дверь грузовой кабины. Четвертый экземпляр вертолета был выполнен как правительственный салон. Эталоном для серийного производства стала 5-я машина. Ее создали в пассажирском варианте. В результате всех доработок и испытаний новый вертолет сильно отличался от первоначального замысла. Всего за 3 года конструкторам и испытателям удалось превратить опытный аппарат в надежную, совершенную машину. В общем, это уже было на самом деле, отбросить хитрости, уже не модернизация вертолета Ми-4, а новый летательный аппарат. В ноябре 1964-го по результатам совместных испытаний правительственная комиссия рекомендовала вертолет к запуску в серию. В зависимости от заказа машина могла быть десантно-транспортной, представительской или пассажирской. По традиции фирмы Миля с началом серийного производства вертолет переименовали. Теперь он официально стал называться Ми-8. Выпуск машин развернули в Казани, где до этого строили Ми-4. Транспортная модификация получила круглые иллюминаторы. Это было сделано по соображениям прочности. В конце 1965-го из цеха завода в Казани вышли первые серийные машины. Вертолет Ми-8, созданный в середине 60-х годов, и по сей день остается одним из лучших в своем классе. Что же послужило причиной долголетия этой винтокрылой машины? Причин масса. Рассмотрим некоторые из них. Во-первых, это конструкция машины. Она оказалась настолько удачной, что на ее базе создали более 100 модификаций. Ми-8 стал универсальной летающей платформой, которую можно было приспособить для разных задач. Во-вторых, это размерность вертолета Ми-8. Она была угадана конструкторами каким-то невероятным образом. Многолетняя эксплуатация показала, что вертолеты именно таких размеров и такой грузоподъемности являются наиболее востребованными в мире. В-третьих, это силовая установка машины. Одна из ее особенностей – автоматическая система регулирования. Она обеспечивает поддержание частоты вращения несущего винта в заданных пределах и синхронизирует работу двигателей. В случае отказа одного из них система автоматически выводит работающий двигатель на повышенную мощность, что позволяет продолжить полет. Включенный в систему управления автопилот нового поколения значительно облегчал пилотирование машины. Много внимания конструкторы уделили и удобству обслуживания вертолета. Чтобы получить доступ к большинству систем, стремянки и лестницы не нужны. Попасть наверх можно через люк в кабине. Задние створки грузового отсека, как удачное техническое решение, позаимствованы у Ми-4. В случае необходимости створки можно быстро снять. Это удобно при перевозке крупногабаритных грузов или десантировании. Следует подчеркнуть, что работы по совершенствованию машины в КБ «Миля» велись постоянно. В конструкцию вносились изменения, которые повышали летные и эксплуатационные характеристики Ми-8. В июне 1965-го новый вертолет вместе с гигантами Ми-6 и Ми-10 был представлен на авиационном салоне в Париже. Там он получил высокую оценку у зарубежных специалистов за прекрасные летные данные и комфортабельность.
Особенно отмечалась очень низкая вибрация в машине во время полета. В Париже Ми-8 был признан одним из самых удачных вертолетов среднего класса в мире. В дальнейшем вертолеты Ми-8 регулярно принимали участие во всех крупных международных авиасалонах и выставках, достойно представляя отечественную авиационную промышленность. Как только вертолет Ми-8 был создан, его стали сразу же рекламировать за рубежом. Вертолет своим ходом перелетал из одной страны в другую. Однажды во время одного таких турне летчик-испытатель Алферов налетал 35 тысяч километров, то есть совершил кругосветный перелет. По всему Ближнему Востоку, по всей Европе, это наши поляки, болгары, румыны, она вся прошла там. Летал в Сирии на «восьмерке», тоже обучал летный состав. Дальше на Кипре. Ну и, я считаю, наиболее трудный, что у меня полет был, это полет из Москвы до Дели. Освоение в Сирии шло быстрыми темпами. Претендентов на продукцию хватало как внутри страны, так и за рубежом. Если поначалу заказчики к «восьмерке» относились настороженно, то теперь машины были просто на расхват. Спрос на Ми-8 был столь велик, что помимо Казани вертолет начали выпускать и на заводе в Улан-Удэ. Гражданские организации по достоинству смогли оценить преимущества новой машины. По грузоподъемности Ми-8 в 2 раза превосходил Ми-4. По скорости в 1,5, по производительности в 3 раза. Но в армии Ми-8 долгое время находился на второстепенных ролях. Всего несколько десятков вертолетов использовались в качестве связного и транспортного средства. Возможно, на позицию военных повлияла и отставка Хрущева в 1964-м, и катастрофа одной из опытных машин в 1966-м, в которой погиб экипаж Николая Лешина. В качестве боевой машины вооруженные силы Советского Союза продолжали использовать Ми-4. Пересмотреть свое отношение к Ми-8 заставила очередная война, на этот раз во Вьетнаме. Там американцы с успехом использовали новые газотурбинные вертолеты. Время поршневых машин уходило в прошлое. Эффективность газотурбинных вертолетов была намного выше. Это и возросшая грузоподъемность, и увеличенная дальность полета, и высокая надежность. В Советском Союзе в срочном порядке начались работы по созданию боевого варианта Ми-8. В 1968 году, после завершения испытаний, он был принят на вооружение. Так как главным заказчиком у нас в стране всегда считался заказчик номер 1, то есть военные, то награждать за разработку вертолета стали только после официального принятия на вооружение. Как официально на вооружение приняли, так разработчики Ми-8 были удостоены государственной премии СССР. Теперь вертолет по-настоящему стал многоцелевым, то есть мог выполнять как гражданские, так и боевые задачи. Многоцелевой военно-транспортный вертолет Ми-8Т. Диаметр несущего винта 21,3 метра. Длина 18,2 метра. Силовая установка. 2 газотурбинных двигателя ТВ-2-117 мощностью 1500 лошадиных сил каждый. Экипаж 3 человека. Максимальная скорость 250 км в час. Максимальная взлетная масса 12 тысяч килограммов. Максимальная полезная нагрузка 4000 килограммов. Количество десанта 24 человека. Вооружение: неуправляемые ракеты, бомбы, противотанковые ракеты, стрелковое оружие. Постепенно Ми-8 начал заменять Ми-4 в составе вооруженных сил страны. Вы знаете, наверное, надо было видеть глаза летчиков, пролетавших, допустим, на Ми-4 довольно-таки длительное время, после того, как они вообще заходили в вертолет Ми-8. Ну, естественно, абсолютно другая конфигурация кабины. И после этого, конечно, Ми-8 казался, таким вот эстетичным, прекрасным, красивым вертолетом. Но летчиков, которые долго летали на Ми-4, отпугивало сразу от обилия выключателей, переключателей по верхним панелям. У них делались круглые глаза, они говорили: разве можно это все запомнить? И вот нас, молодежь, именно продвигали вперед на Ми-8 быстрее. Молодое поколение строевых летчиков с легкостью осваивало новую машину. Разница в управлении между Ми-4 и Ми-8 была такая же, как и между грузовым и легковым автомобилями.
С чьей-то легкой руки Ми-8 окрестили Василисой Прекрасной, а Ми-4 – Иваном Дураком. Впрочем, Иван не такой уж дурной персонаж. Ми-4 еще оставался незаменимым в условиях высокогорья и в роли охотника за подводными лодками. А противолодочную версию Ми-8 еще только предстояло создать. Но об этом немного позже. В начале 70-х вертолетная авиация стала неотъемлемой высокоэффективной частью советских вооруженных сил. Причем выполнение некоторых задач было под силу только вертолетам. К вертолетным частям предъявлялось несколько требований. Одно из них – мобильность. Для этого были созданы различные варианты «восьмерок». Летающие мастерские, транспортировщик топлива, летающий госпиталь. Появились еще вертолеты-минукладчики, поисково-спасательные, вертолеты радиоэлектронной борьбы, тральщики, разведчики, артиллерийские корректировщики, воздушные командные пункты, всего не перечислить. Со временем счет модификациям пошел на десятки. Самым крупным гражданским пользователем Ми-8 стала единственная советская авиакомпания «Аэрофлот». Практически все ее территориальные управления имели вертолетные отряды. Особенно актуальным было применение Ми-8 на обширных просторах Сибири и Дальнего Востока, где практически отсутствовала не только дорожная, но и аэродромная сеть. «Восьмерки» снабжали всем необходимым отдаленные поселки, геолого-разведочные партии, возили врачей по вызову, работали как летающие краны. Трудягу Ми-8 можно было увидеть по всей стране. От Балтики до Камчатки и от Арктики до среднеазиатских пустынь. Причем как на военной службе, так и на гражданской работе. Популярность машины росла как снежный ком. Очень скоро вертолеты Ми-8 появились в социалистических, развивающихся и даже в некоторых капиталистических странах. Большой тираж снижал цену. А это в сочетании с превосходными эксплуатационными данными вызвало новые массовые заказы. Что касается военных вариантов Ми-8, поставлявшихся за рубеж, то состав их вооружения был, как правило, упрощенным. Именно зарубежным «восьмеркам» довелось впервые испытать себя в бою. Локальные войны на Ближнем Востоке, в Индокитае немало способствовали обретению опыта. Этот опыт в дальнейшем позволял определить пути совершенствования боевой техники. Как мы уже говорили, Ми-8 постоянно модернизировался. Обновления были разного уровня, но одно из них оказалось настолько важным, что о нем стоит рассказать подробнее. С самого начала работ по Ми-8 в ОКБ «Миля» прорабатывали противолодочную модификацию этого вертолета. Несколько лет ушло на согласование с заказчиком тактико-технических требований. Военные пожелали видеть вертолет-амфибию поистине всемогущий. Столько она должна была всего нести, столько всего уметь, так далеко летать. Масса машины по сравнению с базовой выросла чуть ли не вдвое. Тут уже нельзя было обойтись без более мощных двигателей. Их разработку поручили КБ Сергея Изотова. Чтобы не терять времени, первые испытания решили проводить на вертолетах с прежней силовой установкой. Превращение Ми-8 в амфибию произошло летом 1967-го. Взяли пол, отрезали, и снизу к нему приклепали, ну, это так вульгарно немножечко, лодку. Внутри этой лодки был герметичный отсек, в котором размещалась противолодочная торпеда. В конце 1969-го новые двигатели были готовы. Они имели обозначение ТВ-317. По мощности эта силовая установка на треть превосходила предыдущую модификацию. Из-за этого пришлось разработать новый редуктор и трансмиссию. Кроме того, рулевой винт перенесли на другую сторону. Это увеличило его эффективность. Теперь он стал тянущим и вращался навстречу потоку от несущего винта. На борту появилась вспомогательная силовая установка. Она служила одновременно и стартером для двигателей, и генератором. Это решение позволило снизить массу вертолета и упростить запуск двигателей. Шасси сделали убираемым. Топливные баки разместили внутри фюзеляжа. Свой первый полет обновленная амфибия совершила в 1971 году. К сожалению, Михаилу Леонтьевичу Милю не удалось увидеть эту машину в небе. В январе 70-го великий конструктор ушел из жизни.
Милю было всего 60 лет. Но его дело продолжилось. Вертолет-амфибия стал поступать на вооружение в 1974 году под обозначением Ми-14. Конструктивные решения, воплощенные в этой машине, привели к появлению модернизированного варианта вертолета Ми-8МТ. Это произошло в 1975 году. Сегодня Ми-8МТ – наиболее востребованная модификация машины. На ней установлены двигатели ТВ-3-117, такие же, как у амфибии. Кроме того, машина унаследовала главный редуктор, тянущий рулевой винт, вспомогательную силовую установку. Возросшая мощность улучшила летно-технические характеристики, в первую очередь высотность и надежность работы силовой установки. Теперь Ми-8МТ мог заменить Ми-4 на высокогорных маршрутах и в жарком климате. В 1981-м Ми-8МТ впервые продемонстрировали на авиасалоне во французском городе Ле-Бурже. Там новая машина вызвала огромный интерес у зарубежных специалистов. Из коммерческих соображений экспортный вариант этого вертолета получил обозначение Ми-17. В дальнейшем конструкторы предприняли еще несколько попыток модернизации вертолета Ми-8МТ. Они были направлены на повышение летно-технических характеристик. Топливные баки, которые раньше находились снаружи, разместили в полу грузовой кабины. Фюзеляж удлинили на 1 метр. Для удобства погрузки, разгрузки и десантирования добавили еще одну дверь в правом борту. Эта глубокая модернизация получила обозначение Ми-18. Впервые она поднялась в воздух в апреле 1984-го. Но довести ее до серийного производства было не суждено. Перемены, которые начались в стране в середине 80-х, не лучшим образом сказались на судьбе этой машины. Было принято решение Ми-18 не дорабатывать, а направить все силы на разработку вертолета нового поколения, будущего Ми-38. Все эти события развивались на фоне войны в Афганистане. Там вертолеты Ми-8 в силу своей универсальности решали самые различные задачи. Именно в ходе этой войны формировался новый облик легендарной «восьмерки». Года испытания завершились. Вскоре было принято решение о постройке опытной серии из 15 вертолетов. Машина получила обозначение Ми-1. Она стала первым успехом молодого конструкторского коллектива. Ми-1 вышел победителем в конкурентной борьбе с вертолетами других советских КБ. 15 новых Ми-1 были собраны на Московском вертолетном заводе. Машины приняли участие в воздушном параде 1951 года на аэродроме в Тушине. Но у многих руководителей партии и высших военных чинов винтокрылые машины по-прежнему вызывали скептическое отношение. Никто не мог понять, зачем вообще нужно это, как тогда говорили, заблуждение авиации. К вертолету относились как к такому интересному эксперименту, которым на всякий случай надо заниматься. А тем временем за рубежом вертолеты получали все более широкое распространение. Летом 50-го началась война между Северной и Южной Кореей. На стороне Юга в этом вооруженном конфликте выступили Соединенные Штаты Америки. В ходе боевых действий в качестве транспортных средств американцы активно задействовали вертолеты. В результате мобильность их сухопутных войск значительно возросла. Этот факт заставил советское руководство всерьез задуматься много. С некоторыми из них пришлось столкнуться впервые. Сказывались и большая размерность вертолета, и сжатые сроки проектирования. Но каждая решенная головоломка давала конструкторам неоценимый опыт, который так пригодился им в будущем.
Именно тот опыт, который был накоплен на доводке Ми-4, помог в дальнейшем создать и Ми-6, и Ми-8, и Ми-2, и Ми-10. Вот именно Ми-4 научил конструкторское бюро «Миля» создавать вертолеты. В 1953 году, после завершения цикла испытаний, новый вертолет под обозначением Ми-4 был принят на вооружение. За годы эксплуатации Ми-4 освоил множество военных специальностей. От штурмовика до охотника за подводными лодками. На протяжении нескольких десятилетий эта машина оставалась основным типом вертолета в вооруженных силах СССР. Кроме того, Ми-4 широко применялся и в народном хозяйстве. Особенно велика была роль этих машин в освоении труднодоступных районов Сибири, Дальнего Востока, высокогорных районов Средней Азии и полярных широт. Ми-4 успешно служил геологам, нефтедобытчикам, промысловикам и спасателям. На протяжении нескольких лет Ми-4 оставался самым тяжелым и грузоподъемным серийным вертолетом мира. Вертолет строился в больших количествах. Экономический институт. Здесь начальник геликоптерной лаборатории, 38-летний доктор наук Михаил Леонтьевич Миль, приступил к разработке универсального испытательного стенда. Он назывался «Натурная геликоптерная установка». По сути, это был готовый вертолет. Оставалось только добавить хвостовую балку и рулевой винт. Так и сделали. Осенью был построен и испытан полноразмерный макет вертолета. Правительственная комиссия его одобрила. 12 декабря 1947 года вышло постановление Совета министров о создании опытно-конструкторского бюро. Так в Советском Союзе появилась новая вертолетная КБ. Руководителем назначили Михаила Миля. Первенец конструкторского бюро, тот самый вертолет, построенный на базе геликоптерной установки, получил обозначение ГМ-1. Это расшифровывается как геликоптер Миля-1. Летные испытания начались осенью 1948-го. Новая техника давалась с огромным трудом. Были потеряны 2 машины. В ходе испытаний погиб пилот Матвей Байкалов. Конструкторы столкнулись со множеством научных и технических проблем, хотя в теории казалось, что все уже давно открыто и исследовано. В начале 50-х Ми-8 – это один из самых массовых вертолетов в мире. За 50 лет своей карьеры он по праву заслужил к себе уважительные отношения у нескольких поколений летчиков и техников во многих странах. На военной и гражданской службе этот вертолет не раз демонстрировал свои выдающиеся эксплуатационные качества. Созданный в 1961 году под руководством конструктора Михаила Миля, вертолет Ми-8 и в наши дни остается эталоном надежности и производительности. Путь к успеху вертолета Ми-8 начался в подмосковном городе Жуковский. 1947 год. Центральный аэрогидродизайн о перспективах развития винтокрылой техники. В конце сентября 1951 года в Кремле состоялось совещание по устранению отставания нашей страны в разработке вертолетов. Конструкторское бюро «Миля» получило заказ на разработку десантно-транспортного вертолета, способного поднимать 12 десантников, либо крупную габаритную технику массой до 1,5 тонн. На все отводился ровно 1 год. Права на ошибку не было. Конструкторы трудились по 14-16 часов в сутки и часто оставались ночевать на работе. Кстати, КБ «Миля» теперь располагалась не в Жуковском, а в Москве, рядом с парком «Сокольники». Пока шла работа над новым вертолетом, срочно возобновили выпуск Ми-1. Причем строительство развернули уже не на одном, а сразу на нескольких заводах.
Так в СССР было положено начало крупносерийному производству вертолетов. В апреле 1952-го, через 7 месяцев после получения задания, милевцы подготовили к испытательным полетам первый экземпляр своей новой машины. Она называлась ВД-12 – вертолет десантный на 12 мест. 3 июня 1952 года летчик Всеволод Виницкий выполнил первый полет на этой машине. Технических проблем, которые обнаруживались в ходе испытаний, было